Я отец-одиночка с женой Скуфом. Буквально пару дней назад наш холодильник ломился от еды. Он был заполнен изобилием разных блюд. Но моя любимая скуфняшка все скушала за пару дней. Я, конечно, не жадничаю, но готовить снова не очень-то и охота. Но куда деваться? Надо. Перед тем, как приготовить еду и заполнить холодильник для моей любимой, его нужно срочно помыть, потому что изгадили мы его знатно. Но ничего, я снова заказал средство для холодильника от бренда Шима. Оно меня выручает не в первый раз. Забрызгал всю эту грязь в холодильнике, протер хорошенько, и как всегда вся грязь ушла на ура. Буквально пару минут, и наш чистейший холодильник готов. Ну, я пошел кормить скуфняшку, а вы смотрите артикул средства в описании.